диссертацию в Национальном университете кораблестроения, занимался системами жизнеобеспечения обитаемых подводных аппаратов. В какой-то момент появилось желание узнать на собственной шкуре, что же чувствует человек, который вот погружается под воду, хотя бы даже на такие вот небольшие глубины. И я пришел в клуб Садко. Это был набор молодежи 2006 года. Я отучился, сдал выпускные экзамены в клубе и пошел в первую экспедицию. Тогда это была тоже международная экспедиция вместе с клубом аквалангистов города Томск из России, клуб «Скат», клуб по братьям, клуба «Садко». И так получилось, что, в общем-то, остался в клубе, поскольку в какой-то момент клуб стал чем-то даже вроде семьи. Как и во многих других экстремальных видах спорта, Всегда есть медицинские противопоказания. Это, прежде всего, если у вас есть предрасположенность к заболеваниям уха, -горла, носа, то есть атиты, гаймориты и прочее. Если у вас э, есть проблемы с сердцем, то тоже как бы нежелательно. Но допустимо, но все-таки если есть такая вещь, как аритмия, то все-таки лучше не желать. Ну и главный физиологический фактор – это все-таки страх. Кто-то, сделав 2-3 погружения, его преодолевает, кто-то понимает, что это не его, и он уходит. То время, которое ты проведешь под водой, оно во многом зависит от того, насколько хватит тебе воздуха в одном акваланге. И от того, насколько ты научишься контролировать свое дыхание, Успокаивать свои нервы, а дыхание напрямую связано с твоим психологическим состоянием. Зависит то время, которое ты можешь или бы наслаждаться видами, а виды иногда. Даже здесь, в нашей Лимане, действительно бывают прекрасные, абсолютно неповторимые виды под водой. Не говоря уже о таких о погружениях в тропических морях. То есть, в первую очередь, это правильное дыхание. Тот навык, который помогал и потом просто продышать какие-то неприятности. В Лимане бывали выходы, когда из трех дней вот выход выходного дня, из трех дней два-три погружения, и мы понимаем, что мы ничего не увидим. Вода мутная, все здесь видимости нет. А бывало так, что ты опускаешься, проходишь слой этого здесь, и чистейшая вода, абсолютно все красота, особенно если в этот еще солнечный день, то есть ты видишь эти солнечные лучи, которые проходят через воду, то есть это состояние, которое чем-то напоминает ребенка вот в утробе, то есть абсолютно фантастические звуки, фантастические виды вокруг, оно запоминается на всю жизнь. Мы на Площадке музея судостроения открыто, и здесь можно наиболее наглядно посмотреть, чем собственно занимался наш спортивно-технический клуб подводных исследований на протяжении практически 30 лет своей деятельности при еще существовавшем Советском Союзе. Здесь вот вы видите орудия, поднятые клубом с дна морского, на Черного моря, с различных боевых кораблей Советского флота затонувших в ходе боев Второй мировой войны. Все эти орудия были Вначале были найдены эти корабли в ходе поисковых экспедиций. Первые корабли, собственно, монитор ударный, вот с него стоит башня, был найден еще в ходе первой экспедиции 1963 года. Первой тогда всеукраинской экспедиции, от которой, собственно, как такого клуба еще не было, были просто первые добровольцы из Николаева, которые помогали киевским специалистам. И вот тогда в ходе этих экспедиций зародилась идея создать такой клуб и заняться поиском и увековечением памяти погибших в ходе войны. Клубом было обследовано почти 200 затонувших объектов различных, корабли, самолеты, корабли 19 века, 18 века. Даже, как любил повторять наш один из отцов основателей коновалов, даже кости мамонта находили и передавали в музей краеведческий. Здесь, кроме Орудий есть еще якоря. Сейчас музей судостроения организовывают небольшую такую якорный угол, как они это называют, или якорную стоянку, наподобие такую как существует в Одессе при их музее. И вот они настойчиво сейчас просят тоже молодое поколение клуба помочь им с этим в ходе экспедиции из 14-го На молодым поколением клуба содка была найдена в районе Кинборна небольшая якорная стоянка, и там обнаружены старые якоря. И вот, я думаю, даст Бог, следующим летом мы выйдем и пополним коллекцию музея и этими экспонатами тоже. Сейчас мы, собственно, находимся в старом корпусе НКИ. Когда-то вот на этом месте находился фонтан. Фонтан очень любили студенты. То есть в летнее, в теплое время года на нем можно было посидеть, получить конспекты известный историк Николаева Юрий Семенович Кричков, когда здесь работал, запускал в этом фонтане модель парового катера. С своим временем фонтан пришел в упадок, и в один прекрасный момент э, э, профессор машиностроительного института Горба Виктор Михайлович организовал здесь вот замечательную альпийскую горку. Там сейчас есть небольшой фонтан, который включает, опять же, в теплое время года. И клуб Садков в одной из своих поисковых экспедиций Скооперировавшись с экипажем яхты Эльдорадо Николаевского яхт-клуба, обнаружили генералтейский я... якорь на траверзе Варваровского элеватора. Якорь после месяца работ все-таки подняли, и, собственно, тот же Виктор Михайлович предложил сделать небольшой памятный знак символизирующие содружество кораблестроителей и моряков то есть вот если вы обратите внимание на нем написано по латыни navigare что означает плыть по морям необходимо то есть кораблестроители создают корабли моряки те корабли водят ну и всех нас объединяет это собственно стихия моря также со временем этим Летом мы подняли второй якорь, о котором я говорил. Сейчас он на реставрации. И со временем он дополнит этот уголок. То есть, я думаю, привнесет свою ноту шарма в общую картину. Ну а мы продолжаем работу, продолжаем поиски, продолжаем. Ищем новые вещи. Может быть, дотянем, поищем. Вот это у нас Адмиралтийский малый якорь. Тот новый якорь на реставрации. Это античный якорь кошка. То есть теперь для полного ансамбля не хватает только якоря-холла. То есть у нас есть мысли, где его можно взять, и я думаю, мы будем над этим работать. Наше экспедиционное судно Катер Буревестник. Сам Катер практически на 10 лет старше клуба, 52 -го года он. И постепенно он далеко не первое судно, которое было у клуба. За все время были и больше, и меньше кораблики. Но сейчас... Это наш основное плавсредство, кораблик наш. На нем ходим в экспедиции, на нем делаем все те находки, которые показаны. Показывали на нем, надеюсь, будем делать новые. То есть своими силами, вот тем активом клубным, который есть, у нас 15-20 человек, которые сейчас приводим его в чувство, ремонтируем, красим, оборудуем по-новому. Потому что это далеко не океанская яхта, условия на ней очень аскетичные, хотя даже несмотря на это, более-менее мы его стараемся как-то добавить уюта. Вмещает, когда выходим в выход, порядка 16 человек. Ну, в три ряда и на палубе можно взять гораздо больше, но сейчас, к сожалению, таких выходов уже нету. Это в старые те годы в прошлое было, было так, что клуб выходил и на трех кораблях, и одновременно погружалось более 70 человек под воду. Сейчас обычно выходят две-три пары водолазов, которые обследуют, которые занимаются поисковой работой. Ну, две-три пары – это те, которые погружаются. А так, я же где-то 16 человек у нас постоянно на, в экипаже На берегу всегда главный, собственно, председатель клуба. При подготовке экспедиции он передает часть полномочий главному по экспедиции. Это не обязательно кто-то самый старший, это может быть и более молодой, но всегда человек, который имеет максимальный водолазный опыт, с одной стороны, и в то же время знает четкий план что нужно необходимо сделать в эту экспедицию и как бы какие задачи решить. Но на корабле, конечно, первый после Бога это всегда капитан. То есть капитан еще при покойном нашем капитане Владимире Туровском были введены ряд правил, которых мы, собственно, соблюдаем сейчас. То есть слово капитана это святое слово. То есть что он сказал, тот и выполняет. Даже фактически я как председатель, но ну, на буревестнике ношу должность матроса. Потому что на берегу, пожалуйста, я могу приказывать и капитану, и боцману, и всем остальным. На корабле я такой же, как все обычные матросы. Увидеть вот орудие, которое сохранилось, которое не рассыпалось в прах, это достаточно редкое для наших, вот, для Черного моря, потому что тепло, коррозия очень сильно. И под Березанью есть, во время войны было минное поле, вот там вот затонуло очень много кораблей. И там вот, ныряя в 2013 году, наши ребята обнаружили одно из румынских небольших тральщиков, действительно с орудиями, орудия в удивительной сохранности, то есть были удивлены тем, что можно было что-то покрутить, поднять ствол, это, конечно, тоже незабываемое впечатление для мальчишек, которые для их техники это было. Ну и, в принципе, вот тоже небольшие находки. Конечно, такое желательно все-таки быть поосторожнее с ней, но все-таки этого добра в море полно. Я пришел, стал председателем клуба в достаточно тяжелый момент для клуба. Нам пришлось отдать городу наше помещение клубное, в котором был и клубный музей, и своя фотолаборатория, где мы не только проявляли отснятые подводными кадрами, но даже разрабатывали свои боксы для подводной фотосъемки. Были учебные классы, были мастерские, где чинили свое подводное оборудование. И все это, собственно, было на... В подвале, который раньше был угольной котельной. То есть наши старики на своих горбах все это вычистили, привели в порядок. И вот так сложились обстоятельства. Прорвало канализацию, затопило все помещение. К сожалению, своими силами мы это починить не могли. Пришлось отдать помещение обратно городу. Начались ужесточать регистровые требования к «Буревестнику». Нам надо было каждый год добавлять об новое оборудование спасательное, радиооборудование. Это тоже все большие вложения. Финансовой помощи, естественно, ни от кого, к сожалению, не было. Поэтому все это ложилось на плечи тех, того актива 20 человек, который сейчас в клубе. Ну, как шутит наша команда, я в последнее время тоже чаще погружаюсь в море бумаги, с которой связанная деятельность клуба, это те же отчеты и прочее, чем в море. И на самом деле, даже если вы не так часто бываете под водой, вы все равно можете стать членом команды. Найдете здесь свое место, если поймете, что это для вас. Глава все-таки есть отцы основатели, они, мы их уважаем, мы их ценим. Они, собственно, положили начало всем этим процессам. Мы в чем-то стараемся их соответствовать их уровню, поддерживать этот уровень. Вот сейчас у всех на слуху николаевские десантники, у них на шевроне надпись «Никто кроме нас». Вот, наверное, то же самое ощущение. Кто кроме нас будет этим заниматься? Будет дальше изучать, сидеть в архивах, искать тех погибших, кто погиб во Второй мировой войне, просто для того, чтобы вековечить их память, найти тех, кто до сих пор остается безымянными. Потому что, погружаясь просто даже в местах, где бежит там наши корабль, ты где-то на подсознательном уровне чувствуешь, и их боль тоже чувствуешь. Даже у каждого, казалось бы, груды железа, у него есть своя душа, свой вот, внутренний мир, свои ощущения. И просто вот, восстанавливая эту справедливость, отдавая дань памяти тем, кто ушел, мы где-то в чем-то поддерживаем баланс в этом мире.